to you. Happy birthday to you. Yeah, yeah. Happy birthday to you. Oh, and many more, and many more, and many more. Oh, oh, yeah. Happy birthday to you. Oh, happy birthday to you. Happy birthday to you. And many more, and many more, and many more. Oh, oh, yeah. Happy birthday to you. Тетя Инна, с днем рождения! Большие. С днем рождения, до 120 лет вам! Мы тут... Погода ненастная. Ну, мы сейчас начнем отмечать. А у нас радость, потому что мы ждали, вот что Паришка приехала, чтобы мы собрались все вместе и поздравили вас с такой красивой, очень красивой датой. И... Вот я не готовила речи, как-то долго думала. Экспромт у нас, да, экспромт. Но как, о чем же, что я хочу сказать? Насколько все-таки большое значение ваша семья и вы оказали для нас, для моей семьи, для нашей семьи. Насколько мы, в принципе, мое взросление, оно сложилось в Душанбе. И многие вещи в памяти навсегда. Они как-то... Наверное, тогда, когда мне немножко плохо мысленно, я убегаю в то время, когда мне было очень хорошо. Мне не надо о грустном. Давайте о веселом. А мы не о грустном, мы просто о философском. У нас сильный дождь, хотели поснимать вот как вид из дома. Не знаю, если у Саши получится, потому что пока что сидим в облаке. Все так, в общем-то, пасмурно. Ой, Юсеня. Да, Юся вот свой пух. Вот. Нечего хватать кошку. А тетя Инночка, вообще-то мы должны эту дату, в общем-то, это так, это только репетиция, потому что мы должны ее отметить, я не знаю, где, здесь ли, в Америке, но мы должны ее отметить. Очень красивая дата. В любом случае, мы можем это сделать онлайн, когда будет празднество. Нет, мы должны в Америке это сделать. Или здесь. Вот, но как-то... Я не знаю, так много эмоций обуревает, а хочется сказать больше и больше, а получается как-то, ну, наверное, мы все не умеем сниматься и держать себе фасон перед камерой. Мы не блогеры, мы какеры. Это точно. Вот. Тетеночка, будьте здоровы, будьте счастливы. Тетя, с днем рождения, на 120 лет. Потому что счастье детей – это всегда... здоровье и, в принципе, счастье, наверное, родителей. Я это могу сказать уже точно. Когда детям хорошо, спокойно, то и нам как-то... Всего хорошего, здоровья вам, до 120 лет. Целуем, поздравляем. Тетя, к вашему дню. Посмотрите, какая красота. Только я говорила, что у нас такая погода жуткая. Посмотрите, полная радуга. Это на счастье. Смотрите, какая... Тетя Инночка, это единственная бабушка, кто осталась у нас, да? Скажи, вас с днем рождения! Мы всей семьей поздравляем. И чтобы вы у нас были еще здоровые, полные сил, до 120. Немножко понянчить деточек, да, наших. Наши детки не были... хотели одеть короны, они им мешают. Мы оделись дедушкой. Да. Тетиночка, самое главное здоровье, самое главное, чтобы вы... Дорогая куколка. Имели желание и ездить, и ходить, и чтобы просто у вас все складывалось так, как вы только мечтаете. Тебя не видно. Только я хочу пожелать вам здоровья, много-много здоровья и терпения на себя. Не нервничайте, все будет хорошо. И приезжайте к нам. Тетя Инна, мы вас очень-очень любим. Я особенно. Я желаю вам много-много лет с нами. И чтобы мы вас как можно больше видели и наслаждались. И мы вас ждем, потому что нам немножко тяжело сейчас выехать. Ой, вот так. Ever happy birthday. We miss you a lot. Be healthy, be happy. And we hope to see you very soon. And we want you to meet the kids. Ну ты моя красавица. С днем рождения.
Да. Happy birthday. Хорошая девочка. С днем рождения. И вот у вас happy очень birthday. Рядом находятся ваши дни рождения. У нас рядышком находятся дни рождения. Вот так, мы бы только мечтали сделать совместный день рождения. Сделай ладушку. Ладушку сделай. Поехали. Раз, два, one, two, three, four. Маша, Инночка, с днем рождения, возрождения, день пришел. Славной Инночке прославления, пожелания, гимн поем. Славим мамочку, славим бабушку, что семье своей жизнь дала, что терпела все, жизнь наладила и любила всех, как могла. Жизнью благостной, счастье ласкою, Бог пусть Инночку наградит. Чтоб жила она вечно счастлива, пусть в любви ее Бог хранит. Эту песенку бодро весело в день рождения с нами спой. Потанцуй с нами, юной девочкой, сильной, здравою, молодой. И нас Наденькой бойко топают, громко хлопают, посмотри. Будем вечно мы, вечно молоды, вечно счастливы и живы! Ура! С юбилейчиком! Целуем оба щечка, обнимаем оба пупочка, танцуем все! Все! Молодец! Happy birthday! Вечной жизни молодой, радостной, красивой, родной и живой. Ура! Инна, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе самого большого счастья, любви от родственников и детей. И самое главное, будь здорова. Happy birthday! Sorry I can't be there to celebrate with you. Happy birthday! I think it's 80 years. Ну, начинайте, говорите. Можно? Давайте. И... Красиво расскажите что-нибудь. Иночка, мы хотим тебя поздравить с днем рождения и пожелать тебе всего самого. Мам, расслабься. Я расслабилась. Здравствуйте, здоровья, нахас, детям. И чтоб все у тебя в Америке сложилось, чтоб все у тебя было хорошо. Одним словом, будь здорова, наша дорогая боевая подруга. Мамуля, говори. Иночка, моя подружка, ну, я не знаю, в общем, с очень давних времен. И что я тебе могу пожелать? Здоровья, здоровья, здоровья. И очень хотелось бы, конечно, еще бы хотя бы разок нам увидеться. Целую, целую, целую. Подожди секундочку, давай. Серия номер два в сети, да? Мы вас еще раз поздравляем с днем рождения. Теперь я вас поздравляю с днем рождения. Желаю вам крепкого здоровья до 120. И вообще по израильским вообще понятиям, вы вообще молодая еще, вы даже практически девчонка. Не пенсионерка. Девчонка. Вот, так что продолжайте ездить на машине как Шумахер. И чтобы у вас все было хорошо, только праздничное настроение и только положительные эмоции. Мы вас очень крепко целуем и обнимаем. Пока. Дорогая Инна, от всей души семья Муладжановых поздравляет вас с днем рождения. Желает вам счастья, здоровья, благополучия, исполнения всех ваших желаний. Thank you.
to you. Happy birthday to you. Yeah. Инночка, дорогая, в этот день так хочется тебя поздравить. Очень хочется тебе пожелать, чтобы много-много лет еще ты была здорова вместе со своими детьми, вместе со своим внуком, чтобы все, что ты задумала, у тебя сбылось. Я надеюсь, что еще в этой жизни мы увидимся. И, конечно, очень хочется, чтобы еще сели, посидели, и мы тебя прямо в глаза, глядя тебе в глаза, еще раз поздравили. Будь здорова, будь счастлива. Надеемся на встречу. Тетя Инна, я следом за мамой хочу поздравить вас также от лица всей нашей семьи, передать большой привет и от моих детей, и от Гены, и от Генной семьи. Надеемся на скорую встречу, а вам желаем здоровья, здоровья и здоровья. Тетиночка дорогая, я тоже присоединяюсь ко всем самым добрым словам и самым лучшим пожеланиям. Конечно же, здоровья, а еще очень много радости и встреч. Целуем, обнимаем. С юбилеем. Тетя Инна, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам здоровья, долгих лет жизни, счастья и радости с вашей семьей. Много-много радости. Я желаю, чтобы ты получила все, что ты хочешь. Чтобы ты всегда была рада и здоровая. С днем рождения! Она хочет на диване делать, почему ты мешаешь? На столе кайфует уже. Дорогая, по некоторым этическим причинам я не могу послать тебе видео поздравления, поэтому решилась на аудио поздравление. Инночка, я хочу поздравить тебя с днем рождения, пожелать тебе здоровья, удачи, радости. И хоть мы далеко, но я все равно хочу поднять бокал вместе с вами за светлую память твоего золотого мужа. Хочу выпить за то, чтобы удачи твоих детей освещали твой жизненный путь, чтобы успехи твоего внука продлевали годы жизни, чтобы ты была здорова, счастлива, благополучна, чтобы был мир во всем мире,
чтобы закончилась в конце концов эта болячка, эта зараза. И чтобы мы вместе когда-нибудь собрались, как говорят, Шана Баба Иерушалаем. Лихаем, Иночка. Поздравляем вас, Инна! Мы вас очень любим и желаем счастья и здоровья! Тетиночка, дорогая, я и моя семья поздравляем вас с днем рождения, с вашим юбилеем. Вы для меня всегда были женщины с большой буквы. Вы были терпеливая, мудрая жена, великолепная, любящая, потрясающая мать. И вообще просто женщина с большой буквы. Я вас очень сильно люблю. С днем рождения вас, здоровья вам. Мы вас все вас очень любим. С днем рождения. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Привет из Санкт-Петербурга. Замечательного и ныне горячо любимого мной города. Дорогая, любимая, самая-самая лучшая моя тетиночка, от души, от чистого сердца поздравляю вас с вашим днем рождения. Я вас очень люблю. Я желаю вам крепкого здоровья на долгие лета, мира, счастья, покоя, уюта, радости. Вы являетесь для меня эталоном женщины. Вы такая уютная, вы такая душевная. Я вас очень-очень-очень люблю. Уважаемая, дорогая Инна Аванесовна, сегодня все самые красивые, самые искренние слова для вас. От счастья знаете проверенный пароль. Коль жизнь игра, то вы ведете 8-0. Быстро так минуты убегают вдаль, ничего на месте не стоит. И хотя нам прошлого немного жаль, много еще сделать предстоит. Нет, женщина не виновата, когда приходит эта дата. Тут календарь всему виной. А вы всем датам вопреки, все так же молоды душой. А я играю в казиношке, жизнь вокруг прекрасная. К удивлению, я к старению не причастна я. Достоинств ваших всех не счесть, так оставайтесь, ради Бога, всегда такой, какая есть. А возраст – это не беда. Переживем все юбилеи. От жизни главное всегда, чтоб душой не старели. Жизнь невозможно повернуть назад. И время ни на миг не остановит. Но порох еще есть. И планы всех не счесть. Как пуст идут, идут, стучат часы. Желаем радости в чудесный юбилей, неповторимости несущих благо дней. Пусть Бог хранит от всех невзгод и сил дает. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Дорогая моя тетя Иночка, ну и пусть восьмой десяток, оставайтесь навсегда от макушки и до пяток хороша и молода. Здоровья вам! Счастья и благополучия! Любви и заботы близких! Уюта и мира в вашем доме! Счастья вам и добра! Оптимизма и отличного настроения! С днем рождения, тетя Инна! С днем рождения! С юбилеем, дорогая тетушка! Поздравляю и желаю вам огромного счастья, радости от детей,
радости от друзей, от встреч, от путешествий, здоровья. В общем, всего, что желаем себе все мы. Очень надеюсь на скорую встречу. Очень вас люблю. Выражаю вам свое огромное уважение. Помню вас, и в моих глазах вы до сих пор такая же молодая, задорная, смеющаяся, терпеливая, шикарная блондинка. Очень вас люблю. Мама моя вас безмерно любила и уважала. Желаю вам здоровья. До встречи. Поздравляю. Целую. Ваша Света. Happy birthday to you, Babushka. Happy birthday to you, Babushka. Happy birthday, dear Babushka. Happy birthday to you. Yay! We wish we were there to celebrate your birthday. We love you. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. В этот знаменательный день хочу вас поздравить с юбилеем, пожелать, самое важное, это здоровье. Что бы еще вам пожелать? Ну, пожелаю то, что я хотел бы пожелать самому себе, чтобы вы видели счастливыми ваших детей, внуков, чтобы можно было спокойно еще пару десятилетий спокойно жить и праздновать. И чтобы вы всегда наслаждались каждым днем этой жизни. Всего самого хорошего. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Юбилей не беда, только час пути. Поглядеть на тебя, дошли 33. Словно воздух легка, с искоркой глаза. Как березка стройна, ах, сойти с ума. Ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля. Говорю при всех, я бы слушал всегда твой прекрасный смех. На руках бы носил только до стола, а в кровать бы ко мне ты пришла сама. Ля-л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 я. Если даст нам она капелек по 100, и того 200 грамм это кое-что. И тогда поздравлять мы начнем опять. Как Агнеса хороша, выглядит на 5. Ля-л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 я. Ля-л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 я. Ох, какая девушка! Дорогая наша Инна, поздравляем тебя с днем рождения, а не с простым, а с юбилейным. Желаем в жизни радости, в делах мудрости, в друзьях верности, а в сердце юности. Мы привыкли видеть тебя энергичной, душевной и симпатичной. Такой и дальше оставайся, всем годам не поддавайся. Все пройдет, и молодость, и жизнь. Так зачем же нам рано стариться? Лет до 100 сумей прожить, лет до 100 всем нравится. С днем рождения! С днем рождения! Ура! Дорогая наша Юлечка, мы с Вовчиком от всей души поздравляем тебя твоим юбилеем. Желаем тебе крепкого здоровья, счастья, радости в твоих детях и внуках. Мы тебя любим, мы всю жизнь будем помнить ту доброту, ту заботу, то внимание, которое ты отдавала нашим родителям. Живи еще долго и долго. Любим тебя, целуем, наша любимая. Будь здоров. Добрый день, замечательное семейство, у которых сегодня необыкновенный день, юбилей замечательной женщины. Есть на свете женщина, гармонично наделенная всеми достоинствами, красивым лицом, прекрасной душой, умна и великодушна, рассудительна и дружелюбна. Она готова дарить свое тепло и любовь без остатка своей семье. Могу сказать, что я знаю такую женщину. Это наша Иночка. Дорогая, поздравляем тебя с юбилеем.
Пусть твоя жизнь в дальнейшем складывается, как в сказке. Пусть рядом всегда будут родные, а в доме будет достаток, тепло и уют. Мы желаем тебе крепкого здоровья и долгих-долгих лет жизни. Обнимаем, целуем. С уважением, Высоцкий. Дорогая, уважаемая Инна, мы очень рады поздравить вас с юбилеем. Мы рады были находиться в кругу людей, близким к вашим детям, Сабине и Илюше. Мы до сих пор помним этот теплый прием, который вы нам оказали несколько лет назад, когда мы у вас были в гостях. Мы желаем вам много-много бодрости духа, здоровья, удачи, счастья и, опять же, радости от общения с близкими вашими людьми. Очень любим вас и ждем на нашей обетованной земле. Спасибо. Привет из Израиля. Пока. Пока. Дорогая Инна, Лора и я поздравляем тебя с 80-летием. Желаем тебе долгих лет жизни, крепкого здоровья и много радости и счастья. Дорогая тетя Иночка, это привет из Москвы, это привет из Душанбе от семьи Гулямхайдаровых. Хотим присоединиться ко всем вышесказанным словам, ко всем поздравлениям, пожелать вам оставаться такой же жизнерадостной, такой веселой, озорной, вот какая вы сейчас есть, чтобы у вас всегда было прекрасное, хорошее настроение, чтобы все беды и печали проходили стороной, чтобы здоровье вас не подводило, у вас прекрасные, замечательные дети – Сабиночка и Илюша, у вас дружная семья, у вас хороший тыл. Мы вас помним, мы вас обнимаем. Еще раз здоровья и всех благ. Пока-пока. Пока. Иночка, дорогая, по поручению семейства я поздравляю тебя с днем рождения. Желаем тебе крепкого здоровья, хорошего настроения, чтобы все у тебя было замечательно, так как ты хочешь. И мы тебя любим, обнимаем, целуем и надеемся в обозримом будущем выразить тебе свою любовь лично. Пока. Здравствуйте, дорогая тетя Иночка. Вот мы собрались с семьей, чтобы поздравить вас с юбилеем. Желаем вам крепкого здоровья, вот такого богатырского здоровья, ну и всего-всего хорошего. Тетя Иночка, я тоже вас поздравляю с юбилеем. Желаю вам всего самого хорошего, долгих лет жизни. Всего-всего вам наилучшего. Бабушка Инна, мы поздравляем вас с вашим юбилеем. Желаем вам всего самого хорошего. О, Америка, товарищ Нью-Йорк. Леди Нью-Йорка, главное. Наша дорогая, любимая Несочка, поздравляем вас с юбилеем, с таким юным, молодым возрастом. Будьте всегда здоровы, любимы и ценимы правительством всего мира. Целуем, обнимаем, желаем долголетия, вечной молодости, улыбки, счастья и здоровья вашей семье и роду. Как там говорят англичане, я к душе чёр. Поехали, дорогие. Ножки в ручки и на танцы. Да. Юбилейный день наступил, час рождения и Инессы пробил. Эй, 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 нам чаю налей. Веселятся, ликуют друзья, всех парносов благая семья. Эй, ешь, пой с открытой душой. Миллион лет мы все пожелаем. Сердце след, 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 вечно гладью лучи.
дом дворец, дворец счастья вечного рая. Роди детей, плоди, возрождает всем жизнь. Славу доброй и мысли поем, что ведет всю семью на подъем. Свет зари, радости подари. В поцелуях объятий живет, молодым детям фору дает. Лихо пляшет юлой, с нами песни поет. Миллион лет мы все пожелаем, сердце свет, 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 вечной блажью лучи. Дом, дворец, дворец, счастье вечного рая. Роды детей, плоди, возрождайся в жизнь. Ура! Праздником, дорогие! И... Всех вас любим, обнимаем. Берегите нашу дорогую Инночку. Да. Приезжайте в гости на Бишбармак. Всем здоровья, да. Дорогая баба Инна, поздравляю тебя с юбилеем. Желаю тебе очень много лет крепкое здоровье, счастье и хорошее настроение. Люблю, Чашек. Дорогая тетя Инночка, поздравляем вас с днем рождения. Желаю вам долгих-долгих лет, крепкого здоровья, счастья, радости, успехов, повода для хорошего настроения, чтобы все близкие вас только радовали, чтобы вас окружали близкие друзья, чтобы новости всегда были хорошими, чтобы всегда было светло и тепло в вашем доме. С днем рождения! Еще раз. Happy birthday. Happy birthday. Днем рождения. Всего вам самого-самого наилучшего. Сегодня поздравления. И помни, что за...
25. Поздравляем! Ура! Ура! Я хочу, чтобы песни звучали, чтобы вино наполнялся бокал, чтоб друг другу вы все пожелали то, что я вам сейчас пожелал. Happy birthday to you, yeah.